почная ставка люди пытаются выяснить откуда возросшие цифры в квитках за квартплату накануне жители двух домов по улице беляевской встретились с представителями своей управляющей компании жкх города и окружным депутатам у них тарифы выросли на несколько тысяч почему ответы искали и наши корреспонденты Этим людям приходится платить за квартиру ежемесячно до 10 тысяч рублей. Такой весомый вклад они вносят якобы в ремонт старой крыши. Управляющие компании посчитали, что реставрация возможна, если за один квадратный метр люди будут доплачивать по 60 рублей. У кого большие квартиры, сумма складывается весьма солидная. Но что самое интересное, жители якобы согласились сами платить такие деньги. При каких обстоятельствах это произошло, люди не помнят. Это вообще караул, это как, как, когда-нибудь... Никогда не Ссылаются на то, что заочное голосование сделало. Якобы все жители согласны. Отчетности нет никакой. Ну, пожалуйста, вы ремонтируйте хоть, хоть на миллион. Но ну, отчитаться надо перед людьми. Вот по этой квитанции уже около 7 тысяч у меня идет задолженность за счет капремонта. Недовольных много, согласных оплачивать большие счета и единицы. Сотрудники управляющей компании Евразии, в свою очередь, гнут свою линию. И уверяют, решение это было принято обоюдно. Люди просто не ожидали, что сборы так сильно будут бить по кошельку. По прошествии трех месяцев, видимо, это, это цифра, которая была принята, опять же, жителями, собственниками, по-видимому, стало неподъемной. Тем не менее, документы управляющей компанией Евразии решили проверить. Если найдут неточности в отчетах, говорит окружной депутат улицы Беляевская, придется идти на крайние меры. Будем уходить в другую компанию обслуживающую, потому что мы понимаем, что данная компания на рынке она не может работать так, как заявила о себе. Есть хорошая практика в Оренбурге у других управляющих компаний, когда договариваются с подрядчиком, и люди рассчитываются за ремонт в течение двух-трех лет. Таким образом можно безболезненно пережить капитальный ремонт, уверяют в ЖКХ города. Правда, насколько он теперь затянется, непонятно. Успеют ли коммунальщики рассчитать людей по справедливости и сделать хотя бы что-то к следующему сезону дождей? Мы будем следить за развитием событий. Ольга Аксенова, Дмитрий Григорьев, орен